ты — все то, что я так долго искал в себе. Все то, что так сложно объяснить словами. Ты — Севастополь. Ты показал мне, что страх — это ничто. И шагнуть вперед навстречу страху — значит жить. Ты научил меня, что главное — это верить в себя. Как веришь в людей — ты сам, и как верят в тебя — другие. Здесь свобода наполняет грудь, а попутный ветер толкает тебя вперед к новому. Я верю, верю. Ты — крепость духа, о которую не раз разбивались мои сомнения. И оставшись наедине со стихией, проверив себя, я понял, что моя воля непоколебима, как и твоя. Ты крестил нас в своих водах, и мы вернулись к тебе. Ты всегда будешь помнить каждого. А я всегда буду верен тебе. Я буду свободен. Ты вдохновил меня на это. До встречи, мой Севастополь.